И будем ехать мы на Фин... А в Швецию В Швецию и на Фин... А со Швейцарии думаю на Финляндию Не знаю Оп, Мобилку на зарядку Все я загрузился Все буду качаем И выезжаем Так, я готов на Европу буду приезжать. Да, ребят, надо учиться на Европу уже ездить, кто по Украине. Ладно. поехали. Поднимаешь работу. А, стоп. Уп, ребят, а то я навигатор настраивал. Так, все, нам в Европу и на паром с Европы. Да, город Гданьск, вроде бы. город Гданьск. За Гданьска мы на пароме у Швеции. И в Швеции нас мужа. Вот такая вот история. Не, конечно, в Швейцарии я букал и там прикольно это Так что, надо ехать. Ребят, оп. Ой. Ай. Пронесло. Так, какие мы до Тернопиля вроде бы да. Там панты осталось. И мы будем встречать на цветы и кушать каву. Вот, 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 вот. Бляхам. Я измеряю. Все приплыло. Вот, Дахминицка нам. Банты осталось. На И пошел. Давай, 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 давай. давай. Ох, скани нагрузываю. Раз. А там? 20 Ну, блин, непогано 23 20 Но я сегодня до границы хочу, там встать потому что сказал там ну блять, на и будем ждать ебать заебись, а ты едешь песню сыграешь, литература сдует

на две триста хватит прямо, а там где я, я уже застану, по Финляндии буду заправлю. Не устану, и счастливым стану, но не смогу. Ну, ребят, сейчас бы пацаны звонят. с моей фирмы. Звонили пацаны скажут, ну, хоть работа налаживается, потому что тогда вообще по Украине мы сейчас работаем, ну, только что это Сумы, Одесса, да на Европу уже начинаем пискать. Что зашибись. От края, до конца... Ницкий, я пролетел. Рога домой нескольчан. Вок. Кстати, может это вулке было по карте тоже заправиться? У меня хватит, так что можно ехать спокойно. Задаю себе вопрос. Почему сидеют голод? Под загоном связи. Газу, газу дай, конечно, еще. Да. И, дай мне спину. Может, это старое. Ветер, как вдруг, как мне никому знать мало поведение... Вообще, ребят, в принципе Трасска там Ну, он кажется как бы есть работа не пана Так ну что и кого обратно там то ды Никого не тягали. Бо там типу, предлагали нам траску. Фірму ми там типу, тягали. Ну що бабки платили нормально, де да натягали. Так що така все. Ладно, погнали. Леонидом песни. Пиши. Надо на заправочке стать. Чуть отдохнуть. Сука, сейчас чуть конечно я так то нарушу на встречку. Блять. Газу, газу, дай газу, дай машине. И ты блять, ты шо? Ого, блять. Что-то здорово. А, не, нормально, поехали. Нормально Поехали Так, ребят, газу, газу надо дать Я какой нахуй газу если я сейчас газу, там, блять. Ебать, что я повинен идти До винни здесь киева Их, здорово, хуйня Чё, блядь еду чуть, чуть ну блять иду 40 вроде бы дорогу о так блять тем еще ебать кусок дороги нормальный Бестро перемістився, оп. Блять, я це їду думаю, коли я вже доїду? Як доїду? Не те, що доїду і заємався, а я коли доїду, то нормально дорожжу. Їх відболів. Блядь, он нормально дорогой. Сука, там хоть... Советские... Советское шампанское. Чё, пизда ему? Если советское шампанское. Федра... О, в Швейцарии, не хера Шо, Сам шок. 90 и хорошо, а и можно ж так летить Потому что так надо Потому что нас ждут ну, летим Сейчас приедем на грань. Кстати здесь на заправке станет там магазины есть Биля вот, любого Заправки станут Я знаю магазин дозизны Купим еды, и не в эту, а там дальше. Купим еды и поедем на границу стоять. вообще шикарно, что едем в Киев, И нам на Киев, Риме. Ух ты, стоп, П. Я думал, нам дальше. нам сюда. Вот, поехали. Ребят. А поехали, ладно. Магазин ставим. А, давайте ты тут снимаем, на А, в магазин, да. Так, вот там. Гиле стол, вот ладно. Поехали, это рыба надо. Так, надо еще деньги буду обменять. Хотя у меня доллары есть. Я его сейчас обменяю, все возьмутся.

Думаю. Просто Маск. ночь. все поехали. Ладно, увидимся уже на границе. Машина стояла, это тот, кто уже втик. За кордон. Бросают, и тикают. Кстати, я уже вот... Ах, соточка, и пошел со спуска. Кстати, я уже до гранаты подъезжаю. О, блядь. Газу, газу, механик, ММ, механик. граница. Все, фура стоит раз. Это чтобы не ехать на границу, вставать, а тут стою. И, типа, в ячерге. Хоп, заезжай, заезжай, хоп, заехал, все. стоянка там я в принципе на сейчас и стану можно было конечно на заправке кстати стоять О, за позорчик все есть видите типа, базарчик он не видно О -о. не видно ладно он граница уже там далеко далеко я тут и стою, наверное. О, Ладно, будем прощаться. С вами был... Набойщик Данек Пошел я отдавать документы Буду ждать, когда я пройду рамки Так что подписывайтесь на канал Всем пока-пока